мультивибратор состоит из трех резисторов, трех светодиодов, трех транзисторов и трех конденсаторов. Каждый транзистор управляет своим светодиодом. Он исполняет роль ключа, дает напряжение и не дает. Получает он ток из цепочки С. Она состоит из трех резисторов, и трех конденсаторов. Трехфазный мультивибратор есть на макетной плате и на монтажной. Он применяется в светофоре или в гирлянде и во многих других устройствах. Это трехфазный мультивибратор собранный на печатной плате. Я сам его сделал.